Мы рады приветствовать вас в этих роскошных интерьерах Крокус Сити Молл. Несколько гостей у нас опаздывают, но мы решили больше не задерживать начало дегустационного сета, поэтому представим вам нашу главную звезду. Сегодня их будет целых две, но в первую очередь мы хотим представить вам мишленовского повара из Франции, господин Тьерри Шварц. Bonjour. А также его ассистент, без которого бы ничего не получилось, Сирил Коше. Когда мы только затевали этот проект, поиски нас завели в саму Францию, в Эльзас, и там лично у меня была счастливая возможность познакомиться с не только отзывчивым человеком, но и всего-навсего директором одной из самых крупных выставок с акцентом на органическую продукцию, господином Маурис Мейером. Он сегодня здесь, при его помощи мы координировали приезд Тьерри, обсуждали меню, все согласовывали, и я бы хотела, чтобы он пару слов сказал московской публике. Please. Да, конечно. Oui, bonjour. Moi, je vais vous parler en français parce que le russe, je n'ai pas encore appris. Добрый день, я с вами буду говорить по-французски, потому что, к сожалению, русский пока еще не успел выучить. En tout cas, je vais commencer par remercier Maya Lepire de nous avoir invités, et le groupe Astrid, effectivement, pour venir de France avec mon ami Thierry Schwartz, chef étoilé en Alsace, à Aubernais. Я хочу начать, конечно же, с благодарности Майи и организации, то, что позволили организовать это мероприятие, привести такого знаменитого повара сюда. Donc, notre intention commune en venant ici, То есть наша цель, да, приезда сюда, c'est bien sûr de vous faire une démonstration magistrale de gastronomie française. это презентовать вам кухню и манеру приготовления, то есть весь процесс. Mais aussi d'amener un autre message. Но также есть и была другая идея, другая цель, параллельная. Qui est une des spécialités de notre chef, c'est la cuisine naturelle, biologique, biodynamique. Также презентовать вам кухню натуральную, что является специальностью нашего шефа, натуральную, органическую. Donc moi-même, je suis organisateur d'un salon bio en France qui accueille à peu près 20 000 visiteurs chaque année. Также я являюсь организатором выставки во Франции, которая каждый год собирает более 20 тысяч посетителей. Donc j'ai aussi une ferme où je produis des fruits, des légumes biologiques en France. Также у меня имеется ферма, да, на которой я выращиваю самостоятельно фрукты, овощи, да, то есть органические продукты. Et donc en venant ici, aujourd'hui en Russie, l'idée c'est de passer ce message aussi. La Russie est un grand pays d'avenir. Также моя идея была показать России, которая имеет огромный потенциал, которая является гигантской страной. Et je pense que les gens seront de plus en plus sensibilisés à tout ce qui est naturel. И я думаю, что русские люди очень чувствительные, податливые, да, к натуральности, к натуральной пище. Parce que c'est ce qui correspond le mieux à la nature humaine. Это больше подходит именно к природе человека самой. Et donc c'est un pays ici qui pousse très vite, qui pousse et qui grandit très vite. И это страна, которая очень быстро развивается, растет. Donc je pense que c'est intéressant dès maintenant de prendre en compte ces éléments de choses naturelles, de choses relatives à la santé humaine, relatives à la protection de l'environnement, parce que souvent quand ça pousse très vite, on oublie ce genre de choses. И также это своего рода помощь в охране, да, того, что нас окружает, поскольку все, что быстро развивается, имеет тенденцию иногда потеряться. Voilà, donc c'est avec ça que nous sommes venus aujourd'hui, donc un spécialiste de l'agriculture biologique, biodynamique, naturelle, et un grand chef cuisinier qui sait mettre en valeur ce type de produit, parce qu'il sait que la matière première, en fait, c'est le premier joyau de son travail, c'est une bonne matière première. И именно поэтому мы приехали сегодня сюда, для того, чтобы показать, что сам продукт, его суть, да, имеет огромное значение, и как можно на этом поиграть, что можно открыть нового в том, что мы и так уже знаем, что является базой. Et Thierry Schwartz sait faire des miracles avec une carotte toute simple. И Тьерри Шварц умеет сделать действительно фантастические вещи, просто сказку из простой морковки. Donc le travail du producteur est d'autant plus valorisé. То есть он своего рода производитель, да, чудо.
Maintenant, il reste encore le travail de vous, consommateurs, pour arriver à l'apprécier à sa juste mesure. Также, конечно, есть еще остается ваша работа, да, как потребителя, как дегустатора, Comme ça, on aura- вывести это на уровень, да, то есть нравится это или нет. Comme ça, on aura tous travaillé et participé activement. Merci beaucoup. И таким образом мы будем вместе, совместно работать и посмотрим, что из этого получится. Спасибо. Спасибо большое. И из неформального. Мы сегодня приехали сюда очень рано утром для того, чтобы как следует подготовиться к встрече с вами. И Тьерри посмотрел на меня с Катей и сказал: московские девушки, конечно, привлекательны, но худоваты, надо откармливать. Так что начнем, ждем. On commence. D'accord. Bon alors pour commencer, je vais rebondir et continuer sur ce que Maurice a dit. Nous, on est là pour mettre en avant les produits et on est l'accompagnateur de ce produit pour lui donner de la valeur et du goût. Я начну с того, что продолжу слова моего коллеги и сделаю акцент на том, что мы берем за основу сам продукт, да, он является для нас главенствующим, а мы его уже проводники непосредственно в мир потребителя, который и стараемся привнести в этот продукт свою изюминку. Et pour le premier plat qu'on va faire, c'est une betterave toute simple avec un apport minimum d'ingrédients pour vraiment mettre en valeur ce qu'on vient de dire. И первое блюдо, которое мы вам покажем, это простая свекла, которая имеет совсем минимум дополнений. И данное блюдо как раз и показывает саму суть данного продукта, то есть саму суть свеклы. Donc cette betterave, c'est tout simplement une betterave entière qu'on a sélectionnée pour avoir un calibre et on va la mettre dans une croûte de sel. И мы берем свеклу целиком, да, достаточно хороших размеров, да, можно покрупнее, и устраиваем ее на крупную соль. Et refermer. Ее необходимо закрыть. Donc en fait, on met un papier cuisson autour pour pouvoir enrober la betterave complètement de sel. Необходимо обернуть в бумагу для приготовления, да, для того, чтобы свекла была закрыта полностью, и распределить всю соль вдоль всей свеклы. Parce que sinon, si on ne faisait pas comme ça marcherait aussi, mais on aurait besoin d'une grosse quantité de sel complètement pour pouvoir la recouvrir. Если мы не будем закрывать в бумагу, то нам потребуется слишком большое количество соли для того, чтобы полностью закрыть всю свеклу. Donc, nous refermons avec une ficelle pour que ça tienne bien. Мы перевязываем для того, чтобы она была лучше держалась. Et l'on va mettre ça au four à 150 degrés pendant 2 heures. И в таком виде она отправляется в печь на пару часов при температуре где-то около 150-160 градусов. Pendant ce temps-là, on va y préparer une petite vinaigrette qui va l'accompagner à la sortie du four. Et on a préalablement В течение этого времени мы приготовим небольшое сопровождение, да, сборную солянку, винегрет, который будет идти вместе. Donc on a 3 ingrédients qui vont venir assaisonner la betterave après cuisson. Donc, у нас 3 ингредиента, которые будут в дополнение к свекле после того, как она приготовится. Donc on a le vinaigre balsamique qu'on va juste faire sous forme de vinaigrette. Соответственно, бальзамик простой. Là, il faut absolument, quand on a plusieurs ingrédients et qu'on en met peu, il faut que les ingrédients soient de très bonne qualité. Когда у нас когда у нас большое количество ингредиентов, да, но мы их кладем каждого по чуть-чуть, очень важно их качество. Donc on va mettre de l'huile d'olive. Оливковое масло. Un peu de sel. Немного соли. Un peu de poivre. Немного перца. Et pour pouvoir que cette vinaigrette tienne et que soit pas trop épaisse, on va mettre un peu d'eau dedans. И для того, чтобы это не было слишком плотной по консистенции, данная приправа, необходимо добавить чуть-чуть воды.
Donc соус. voilà. Là, nous sommes simples, nous avons juste notre vinaigrette, le vieux balsamique qui relève tout. Après, on a le deuxième ingrédient qui va venir assaisonner, c'est de la poudre de réglisse. Encore une fois. Poudre de réglisse. Réglisse. Réglisse, Rotella, les bonbons. Le bâton de réglisse. Non, je sais pas, je connais pas. Réglisse. Non, Что ты daikon, c'est réfort. Anglais. En anglais. Réglisse. Excusez-moi, извините, пожалуйста, это уже моя. Я этот ингредиент не увидела изначально. It's better. Да, это Non, пудра non. из вот просто Tu сам fais продукт. passer et you smell it. Il fallait me prévenir. Je ne sais pas ce mot. Хмель сунели, да? Ну, что-то похожее получается. Yes, anis, comme Ага, les bonbons anis. d'anis, Ага. les Rotella, les rouleaux noirs là. Все. Это, ну, вот как у аниса. Лакричник, да, лакрица. Et le troisième ingrédient qui va assaisonner, pour avoir le lien avec la betterave, c'est du miel И qu'on a fait третий, fumer. да, и третий ингредиент, который достаточно важен, это мед. On l'a fumé. On Да, l'a и fumé который немножко прикопченный. pour rappeler ce côté terreux de la betterave. Как раз для того, чтобы придать землянистости, да, то есть свекле. Alors évidemment, on a pris les devants. La betterave, on ne va pas attendre 2 heures qu'elle soit cuite. Конечно, мы приготовили заранее, мы сейчас не будем ждать 2 часа, когда свекла приготовится. Je vais juste attendre qu'ils reviennent, que tout le monde ait senti pour continuer. Единственное, дождемся, да, когда вернутся в наши строи и продолжим. Et donc au bout de 2 heures, nous avons notre betterave qui sort et qui est cuite dans le sel. Соответственно, через 2 часа мы вытаскиваем свеклу, которая готова, Et que l'on va sortir de cette croûte. мы вытащим эту свеклу из своей оболочки. Donc on va légèrement ouvrir. On va enlever le sel. Освободим, да, освободим от соли, которая Ага. достаточно плотно. Et prendre la betterave, la couper. Разрезаем. Ça. Donc là, elle a cuit quand même pendant 2 heures, lentement, dans son jus. C'est un peu comme une cocotte, Да. cocotte minute. Мгм. То есть, соответственно, получилось, что свекла приготовилась как в скороварке, то есть в своем собственном соку, полностью закрытая. Et on va la couper en quartier. И свекла делится на 4 части, On a, желательно, да. je l'ai bien précisé, quand on l'a mis à cuire, on l'a laissé entière avec la peau, juste lavée. La peau fait la protection pour qu'il y ait la cuisson dans le sel, mais pour que le produit, la chair de la betterave ne soit pas trop salée. Я акцентирую внимание на том, что свекла Ну, является исключительно помытой, но не очищенной. Кожура остается специально для того, Вы commencez. первое, для того, чтобы commencez. да, сок не выделялся и сама суть свеклы не потерялась, да, и во-вторых, для того, чтобы она не приняла слишком много соли на себя. Et donc là, on retire la peau après cuisson. И уже после приготовления, разделив свеклу, мы ее очищаем от кожуры. On récupère ces quartiers de betterave. Кусочки. Тут, конечно, не четвертинки. En faisant bien attention qu'il n'y ait pas de grains de sel qui viennent se rajouter. Да, и обращай внимание на то, чтобы аккуратно, да, чтобы соль не попала. Et on a à la fois la betterave qui est cuite, Конечно, есть, может получиться так, что что-то приготовилось, какая-то свекла приготовилась, et qui garde de la matière et du croquant.
Да, а есть, который немножечко еще, то есть в центре будет сыроватый. Donc on va, notre vinaigrette, Наш соус, приправа, on va la rouler dedans. добавляется внутрь. Et là, à ce moment-là, on la dresse sur l'assiette. Аккуратненько перемешивается и после этого выкладывается на тарелки. On reprend un peu de vinaigrette Берется еще немножко соуса qu'on remet un petit filet autour. и уже скорее украшается, да. On prend notre miel fumé qu'on va Дальше venir берется подкопченный Juste. мед parsemer и также струечками легкими очень en fin filet. добавляется. Очень тоненькими, аккуратными. Et notre poudre de réglisse Лакричный порошок, qui va venir amener un côté который уже становится таким завершающим штрихом. Voilà. Et là, on a un produit, une betterave cuite avec précision, qui garde du croquant et qui a de la matière. Et les trois assaisonnements qui vont venir se superposer et donner de la vie en bouche. La réglisse qui amène de la fraîcheur, le balsamique qui amène de la puissance et le miel qui amène de la douceur. Таким образом, мы получаем полностью чистый продукт, да, в своей собственной красе и три ингредиента, три добавки, которые привносят свои нотки этому продукту. Il y en a trois. Соответственно, мед мягкости, бальзамик у нас четкости, по-моему, было произнесено. Да. Et le poudre, c'est quel côté? Le poudre. Réglisse. Oui, non, c'est quel côté vous avez parlé de... La fraîcheur. Ah oui, свежесть. Да. Le côté anisé qui amène de la fraîcheur. Да, свежесть. Donc voilà, et on est en train, j'ai fait la betterave, on est en train d'en découper d'autres qu'on a cuits et on va vous en faire déguster un morceau à chacun. Соответственно, я вам продемонстрировала, как это должно быть. Мы уже приготовленное делим и представим вам на дегустацию. Éventuellement, s'il y a quelqu'un qui a des questions. Если у кого-то есть Ou après, вопросы, в принципе, можно сейчас, да, либо позже. Est-ce que c'est possible de trouver le poudre, De quoi ce poudre en Russie? Est-ce que vous savez si ça existe en En fait, Russie? on la fabrique. Ну, вообще, по идее, мы его производим. Alors, il y a En plusieurs. France. Non, non, moi. Непосредственно Thierry производит самостоятельно этот порошок. Alors, il y a plusieurs techniques. Есть много методик. La première, c'est de prendre le bâton de réglisse et de le Соответственно, râper. взять целиком лакричный батончик и его порезать. Корень, да, корень. Et de le râper. Après, il y a les bonbons que je disais avant, qui sont les rouleaux noirs, qu'on appelle les rotella. Vous connaissez? Oui, oui, Ouais. j'ai compris. Et ces bonbons, on les ouvre, on les met 4 jours à déshydrater. Соответственно, дальше уже есть своего рода, ну, как орех, да, то есть внутри, который открывается, и в течение нескольких дней она высушивается, да. Et après, on les réduit en poudre en les mixant, en les и, mixant fort. соответственно, миксером раздрабливается, да, и составляется пудра. Mais la question était suivante, si c'est possible de trouver ça en Russie. Est-ce que c'est la région de Du réglisse? Ouais. Alors là... Ну, касательно России, тут я просто спросила, насколько это все-таки регион. Ага. Est-ce que c'est possible
de ne pas utiliser réglisse et utiliser quelque chose d'autre. Par Bah, exemple, euh, est-ce qu'il y a des équivalents en Bah, fait? on peut prendre un peu d'anis, râper un peu Ну d'anis да, в par-dessus, принципе, tout simplement. анис можно De graines заменить. d'anis en poudre, voilà, Да, les анисом. graines d'anis qu'on passe au mortier, Только единственное, что раздавить нужно, да. éventuellement. Да, Mais il y a, почему нет? dans la réglisse, il y a un côté Но в лакрице есть некие тональности, которые... gourmandise d'enfant Да, dans les souvenirs qui va revenir au moment où on la déguste. Скорее, тут уже нотки такие, которые возвращают в детство, да, поскольку это и которые придают свекле немножечко, ну, другие оттенки. Но все возможно. Merci. Merci. Alors pour la deuxième recette, Что касается On- второго рецепта, ça va être un peu plus long. это будет чуть-чуть подольше. Donc on va travailler un peu de bœuf. Donc comme on est en hiver, on va prendre, et pour valoriser aussi des morceaux que, j'aime pas dire ça, mais qu'on considère comme plus pauvres, Мгм. Значит, будем работать с говядиной, да, это будет чуть-чуть подольше. И я взял продукт, который, ну, честно говоря, не очень люблю название, поскольку его больше называют для мяса для бедных. donc on То a есть, pris, ну, состав. donc on va faire un mélange très, comment dire, très Мы возьмем, скажем так, смесь, и вот слово подбирает, какую смесь. un mélange très simple puisque c'est du bœuf et des spaghettis. На самом деле сочетание продуктов очень простое. Это говядина и спагетти. Mais à qui on va donner, à qui on va donner de la gastronomie, puisqu'on va prendre des bas morceaux de bœuf, Но этим простым продуктам мы придадим именно гастрономичный вкус гурмана. Да? Мы возьмем кусочки говядины, donc il y a de la joue, есть сам сок, да, говяжий, du paleron соответственно, добавки специй et plat de côte. и, соответственно, пляткот, Ouais, le haut de la côte de bœuf. и, соответственно, часть шеи, да, то есть тут получается щеки, смесь щек, задней части и шейки. Et donc ces morceaux, on les a préparés. Эти куски, вот, собственно говоря, On va приготовлены. prendre Это забедренные. un bout, qu'on va faire colorer longuement avec des carottes, des échalotes, un peu d'ail. Это будет приготавливаться, то есть на медленном, на не очень большом огне, такой своего рода тушиться, да, с морковью и луком шалот. Et qu'on va faire braiser longuement comme un pot-au-feu, mais un pot-au-feu au vin rouge. И своего рода будет приготовлено как тушеное мясо, да, но единственное, что тушится, оно будет, соответственно, не в горшочках, да, а в кастрюле и с красным вином, в красном вине. Donc là, j'ai mes morceaux que je vais lancer, ça veut bien. Et on va y ajouter tout de suite les carottes juste coupées. И сразу trois. же, не дожидаясь, то есть при самом начале приготовления добавляется морковка, крупно порезанная. Donc, je ne vais pas tout mettre, hein, sinon ça va faire que de la carotte. Ну, я не буду все класть, конечно, потому что там в этом нет необходимости. Les échalotes qu'on va laisser entières, puisqu'on va quand même cuire ça pendant 4 heures. Лук-шалот мы оставим целиковый, поскольку достаточно тоже приличное время берет приготовление, чтобы он не рассыпался полностью. On va assaisonner dès le départ un tout petit peu. Чуть-чуть приправить в самом начале, опять же, соль и Sel, перцем. poivre. Alors donc pour l'assaisonnement, il y a une chose qui est très importante. Для ароматизации, да, есть вещь, которая очень важна. Il faut toujours assaisonner au début, rectifier légèrement au milieu et finir à la fin. Et souvent à la fin, c'est le grain de fleur de sel éventuellement qui va amener à la fois du croquant et l'assaisonnement qui manque. Очень касательно приправы, ну, очень важно соблюдать следующий режим, то есть приправить солью и перцем в начале, усилить вкус в середине и завершить блюдо в конце. Но завершить блюдо в конце исключительно там одной щепоткой, просто для
Дальше больше психологического завершения данного блюда, нежели для вкусового. Donc là, on va faire bien colorer, lentement et longuement, avec les légumes. Et quand ce sera coloré, on y ajoute... Соответственно, сейчас это будет подвариваться, тушиться, да, до определенной консистенции, то есть своего рода колорация, когда они окрасятся. И после этого уже... On y ajoutera du vin rouge et on va faire flamber. Соответственно, после этого уже добавится красное вино, да, после того, как чуть-чуть прошла обжарка, добавится красное вино и будет тушиться. Alors à côté, en parallèle, Параллельно on va mettre à cuire des spaghettis. мы сварим спагетти. Donc on a sélectionné, toujours dans la même continuité, c'est que le produit est important, on a sélectionné une gamme de spaghettis. Alors la marque... Поскольку мы все время придерживаемся очень жесткой политики касательно качества продуктов, поэтому мы выбрали тип спагетти. La marque, bon, c'est Macra, en fait, c'est un producteur italien dans les Abruzzes. Мы выбрали, да, продукцию одного итальянского производителя, avec qui on travaille depuis с которым une мы vingtaine работаем d'années, уже очень давно, да, и знаем и качество, и сам продукт. et qui est respectueux de la nature, qui voilà. Да, и это человек, который очень уважительно относится и к природе, и к тому, что он производит, и как он производит. Donc il fait des pâtes à l'ancienne avec l'orge. То есть он своего рода, он производит свои продукты как бы по старинке, да. Donc ce qui explique que ces pâtes sont rugueuses, ce qui va faire adhérer la sauce. Et ça s'appelle des kitara, donc c'est comme un spaghetti, mais le spaghetti, quand vous le regardez comme ça, il n'est pas rond, il est carré. Соответственно, манера изготовления данных спагетти такова, что вот в обычных спагетти у вас контур круглый, а здесь квадратный. То есть практически вручную делается. Ce qui va nous permettre en fait à nous, après cuisson, quand on aura cuit les spaghettis, donc là pour, comme on est, je pense que tout le monde sait cuire des spaghettis. Я думаю, что все любят спагетти здесь, да, поэтому, собственно говоря, une seule question, excuse-moi Thierry, madame m'a posé, est-ce que la forme de spaghetti change le goût? Alors, c'est pas la forme qui change le goût, c'est la manière dont ils ont été faits. Et là, c'est fait avec de l'orge. Я прошу прощения, отвечая на ваш вопрос, да, форма не меняет вкусовые ощущения, а вот качество, да, конечно, меняет. Et donc, en fait, la forme pour nous, ça change une seule chose, c'est que pour donner... Что касается формы, это принципиально важно. Почему? Сейчас объясню. Pour donner un côté gastronomique et original à juste du bœuf et des spaghettis. С одной стороны, это такой маленький нюанс, который придает пикантности, да, простой говядины и вроде бы простым спагетти. On va les cuire. Мы их сварим. Et après les aligner les uns à côté des autres. А потом, отделяя один от другого, et mettre le bœuf à l'intérieur. То есть, вернее, соединяя спагетти, уже мясо будет положено внутрь. Donc le fait que le spaghetti soit carré, ça va faire qu'en les alignant les uns à côté des autres, ils vont bien se tenir et se coller entre eux. И, соответственно, вот эта квадратная форма самих спагетти позволяет нам, сопоставляя друг с дружкой, иметь плоскую поверхность, в которую будет легко поместить мясо и дальше сделать рулеты. Donc là, le bœuf, il est en train de colorer. Donc vous voyez, on le laisse quand même. Соответственно, идет легкое обжаривание. Là, il y en a encore au moins pour une bonne demi-heure, tranquillement coloré. Donc évidemment. И, соответственно, вот такая легкая обжарка, еще желательно, чтобы она проводилась в течение 20-30 минут. Donc là, После этого, on va dire qu'on a gagné une demi-heure. Je vais mettre mon vin rouge. Представим, что полчаса прошло, да, я добавляю красное вино. Et je vais mettre juste à hauteur. И вот вино добавляется до покрытия полностью мяса. Et là, je vais laisser mijoter au four pendant environ
3, 4, 5 heures selon la taille des morceaux que j'ai fait. И, соответственно, в зависимости от размеров кусков мяса, которые вы подготовили, да, которые вы хотите, чтобы приготовить, дальше уже это может оставаться на плите в течение там, 2, 3, 4, 5 часов. То есть чем меньше кусочки, тем меньше, соответственно, это будет стоять в духовке и томиться. Et au bout de 3-4 heures, quand je le sors, Et ça va me после- donner ça. После 3-4 часов, когда вытаскивается из духовки, это, собственно говоря, вот приблизительно в таком виде. Donc on aura bien fait attention régulièrement de regarder quand même, de retourner pour éviter qu'il y ait une Ну, surcoloration sur le конечно, dessus. не забывая периодически смотреть, чтобы ничего не пригорело, да, может быть, переворачивая, чтобы мясо пропиталось полностью. Et j'ai mis des gants par souci de propreté. Соответственно, именно поэтому я надел перчатки, поскольку Et donc je prends достаточно все. ma viande et je les filoche. И я беру кусочки и их разрываю. Donc les carottes, l'ail et l'échalote, tout ce qui était dedans, a bien évidemment complètement cuit. Vous voyez, là, il y a encore un morceau. Et fondu, je vais l'écraser avec et tout mélanger ensemble. Соответственно, кусочки морковки и лука, да, в течение такого времени полностью, да, приготовились, практически растворились, но даже если находятся маленькие остатки, да, напоминания, они мнутся, разминаются и идут вместе с мясом. Donc j'effiloche tout et Всё je vais le mettre à l'intérieur de mes spaghettis que j'ai préalablement alignés. Alors la grande difficulté dans ce plat, c'est qu'il faut beaucoup de patience. Соответственно, Oui. разделив, то есть не через мясорубку, а именно разделив на маленькие кусочки, все перемешав, я уже укладываю это в подготовленные вместе сложенные спагетти и дальше, соответственно, закручиваю. Единственная сложность, которая есть в приготовлении данного блюда, это необходимо много терпения, Donc, составляя макаронинку к макаронинке. Est-ce que c'est possible d'utiliser, la question est suivante, est-ce que c'est possible d'utiliser les feuilles de lasagna pour préparer ça? Les feuilles de oui. lasagna. Alors ça fait un cannelloni. Да, почему нет? Alors c'est tout à fait possible. Это все возможно. Et vous êtes après dans la simplicité d'un cannelloni, Вы qui можете, pour vous sera plus simple à вы можете réaliser. колонну- Mais nous, on a choisi ça pour déjà faire un accord avec le spaghetti et avoir aussi quelque chose que le client ou les gens, quand ils mangent, qui leur fait plaisir et qui leur donne un peu aux yeux quelque chose d'exceptionnel. Parce que vous allez voir après, quand on va vous les servir, que c'est un alignement, un rouleau de spaghettis net les uns à côté des autres. Конечно, для того, чтобы облегчить приготовление, вы можете ставить эксперименты, наоборот, упрощать, да, процесс приготовления. То есть можно листья лазаньи использовать, можно кананоли, да, по-моему, называется, их использовать. Да. Мы выбрали именно спагетти для того, чтобы, во-первых, да, показать вам, да, какую-то интересную сторону самого приготовления, да, то есть новую сторону уже известного. И вы увидите, что когда мы будем вам их давать на дегустацию, да, как это выглядит, как что-то, да, новое. Donc on les a nous préalablement, alors c'est pas compliqué, hein, vous prenez les spaghettis quand ils sont cuits, on les cuit une dizaine de minutes très al dente. Соответственно, для того, чтобы если готовить именно со спагетти, да, это все очень просто. Их варят в течение где-то 10 минут, да, чтобы они были, ну, средние, скажем так. Et on va les aligner, les prendre un par un, les aligner en haut dans la main et les poser Соответственно, берется sur... по макаронинке, аккуратно вытягивается, и в руках уже составляется, там несколько штучек делаются такие полосочки, да, которые потом уже 2-3 полосочки еще вместе составляются уже непосредственно на пластике, Après на пленке. sur le papier film, Ну, соответственно, на пленке, на бумаге для запекания, да, на чем вам удобнее, лучше на пленке. on va beurrer pour faciliter le démoulage. Un coup de pinceau sur le papier film, vous voyez là, on l'a fait. Et on a notre Соответственно, вы видите, да, то есть Mélange там de было spaghetti. поставлено несколько своего рода косичек таких, да, которые уже очень легко
Alors, il faut укладывается. bien qu'il soit effiloché et qu'il soit un peu comme une farce, afin Очень важно, чтобы мясо с овощами, да, было, ну, похоже на фарш, да, чтобы это не было, конечно, фаршем, но похоже на фарш, afin que ça ne vienne pas perturber la forme du spaghetti. для того, чтобы это не навредило форме спагетти при закрутке. Alors, c'est un plat assez traditionnel qui a été dévié de l'hiver. Это, соответственно, достаточно традиционное блюдо, больше употребляемое зимой, Puisqu'en hiver, on mange beaucoup de plats mijotés en daube, au vin rouge, comme il fait très froid, pour se réchauffer. Соответственно, зимой достаточно традиционно, да, употреблять в пищу мясо, красное вино для того, что какие-то такие продукты, которые ускоряют кровоток и согревают. Donc on aligne juste. On va enlever l'excédent pour que tout soit net. Соответственно, хвостики обрезаются для того, чтобы было более четкие контуры. Et on va les rouler. Je vais vous montrer. Là, c'est un coup de main. Дальше они уже закручиваются. Donc, comme ça. Il faut toujours bien serrer au fur et à mesure, Надо Retourner. очень тесно, bien pousser sur les bords, ramener à l'intérieur. хорошо прижимать, да, подтягивая пленочку, чтобы не Y aller развалилось. très délicatement. Et en fait, toujours que ce soit serré et régulier, parce que sinon vous n'obtiendrez pas Обязательно очень плотно прижимайте, потому что иначе у вас à la может cuisson, parce развалиться. qu'après on va les repasser au four vapeur. Плюс дополнительно впоследствии это пойдет в паровую печь для приготовления. Et après on roule. Когда все плотно связано, дальше уже закручивается непосредственно. Et on va le Даже serrer в пленке. Pour pouvoir le repasser au four, on va Перевязываются хвостики. hop, petit couteau. Juste ficeler les bouts pour éviter qu'ils s'ouvrent quand on va le réchauffer au four vapeur. Parce que là, le temps qu'on fasse notre préparation, il a pris un coup de froid. Соответственно, чуть-чуть, да, подвязать, просто чтобы не развалилось, поскольку там это будет и охлаждаться, и потом Et toujours наоборот. bien serré pour qu'il reste régulier, qu'il se tienne. Не обязательно, чтобы... Главное, чтобы не разворачивалось. Voilà. Donc après ceci, on va le mettre au four vapeur После pour этого pouvoir le réchauffer pendant environ 6 à 8 minutes. Combien? Encore? 6 à 8 minutes. Мгм. После этого оно помещается в паровую печь для того, mettre en чтобы оно разогрелось, потому le что mettre en dessous, предварительно оно находилось в холодильнике в течение приготовления, да, то есть когда занимались там свеклой, например. И в паровую печь она помещается где-то на 7-8 минут. Alors pendant ce temps-là, on a évidemment le jus qui a cuit, qu'on a récupéré, ici, Соответственно, qui va nous servir à assaisonner. Donc vous voyez tout le jus de, вот. le jus de braisage. Соответственно, у нас также остался говяжий сок, то есть соус, да, который после приготовления говядины, который мы отделяем и оставляем, да, и который нам потом позволит также быть использованным. Et on va récupérer, parce que pour la finition, on va préparer quelques champignons. Для завершения мы приготовим немножко шампиньонов. Et Именно шампиньонов. les champignons de Paris, qui sont le blanc des champignons, И именно et les champignons d'hiver, шампиньоны именно белого цвета, да, и такие более классические, то есть qui sont les truffes. и трюфели. Вместе с соком Ouais, s'il te говяжьим. plaît. Voilà. Et donc on va tailler ceci.
Donc notre truffe, donc ça ce Трюфель. sont les dernières truffes d'automne. Это последний осенний трюфель, черный, Que l'on va tailler en petits bâtonnets. который необходимо нарезать на максимально тоненькие ломтики. Такие как полосочки. Qui va être utilisé. Et l'on va faire pareil avec nos champignons de Paris И, соответственно, с белыми шампиньонами будет pour сделано contraster то же самое для контрастности. le blanc et le noir. Черные и белые. Donc on ne prend que le blanc du champignon de Paris. То есть берется только шляпка от шампиньона. Qu'on va également tailler en bâtonnets. Также на ломтики нарезается. Et donc à ce moment-là, on a notre spaghetti И в этот момент как раз у нас есть наши спагетти, qui est prêt dans du four. которые готовы в духовке. Que l'on va ouvrir. Alors on a toujours la jointure en dessous pour éviter qu'il se défasse au moment où on va le dresser. До последнего момента необходимо сохранять оболочку для того, чтобы избежать, что блюдо развалится. Donc là on l'ouvre bien. То есть отрезаются хвостики, а сама оболочка остается сверху. И потом аккуратно подтягивается, да, чтобы все. Voilà. Et donc là, on va répartir délicatement nos bâtonnets dessus Дальше уже идет en les процесс entremêlant, truffes et украшения, да, очень бережное, смешивая шампиньоны и трюфель. et on va finir par saucer avec le jus de braisage qu'on a récupéré И et qu'on a закончим мы fait блюдо уже сбрызнув, да, добавив того сока, который у нас остался после приготовления мяса, et que l'on a fait réduire. и который мы поставили немножко выкипеть. Voilà. Donc, et donc là, on a notre jus. Alors, on a volontairement gardé la matière grasse Соответственно, там были оставлены все, pour avoir cet esprit du pot-au-feu avec ce côté légèrement perlé. соответственно, все кусочки, небольшие кусочки, которые остались после мяса, да, то есть такой для того, чтобы консистенция была чуть-чуть плотной, были оставлены специально, чтобы придать вкусовые качества именно тушеной говядины. Et voilà le spaghetti de bœuf И вот, et truffe.
Соответственно, спагетти с говядиной и трюфелями. Donc après, on va faire un dessert. После чего мы сделаем десерт. Максимум 30 минут. Максимум 30 минут. Oui. Non, c'est juste. Donc, pendant qu'ils vont vous servir, on vous en a préparé d'autres qu'on va vous servir à déguster. Je vais enchaîner sur le dessert. Соответственно, в то время как вам подадут на дегустацию, да, раздадут то, что мы приготовили, я, соответственно, займусь démonstration dessert. Alors pour le dessert, on va faire un dessert à la pomme de terre. Десерты из картошки. Pour toujours continuer à mettre le légume en valeur et en toute simplicité. Donc, Соответственно, в продолжение, да, нашей демонстрации и, скажем так, традициям, да, овощным. C'est pas grave. donc, tout simplement, on a pris, alors de préférence, il faut prendre des pommes de terre à chair jaune, qui sont très farineuses, parce que dans notre dessert, la pomme de terre va faire également office de farine. Donc on n'additionnera pas de farine. Donc dans le discours de la diététique et de la santé, on est aussi très bien parce que l'excès de farine et d'amidon est pas très bon pour beaucoup de régimes. Donc, Соответственно, для данного блюда выбирается именно желтый картофель, то есть не красный. Во-первых, поскольку он имеет там в составе в своем достаточно большое количество крахмала, да, и для приготовления данного блюда это необходимо. А также, соответственно, для хорошей консистенции пюре. Да? Ну и плюс людей, которые, это очень важно, что понимать, что для людей, которые соблюдают диету, да, и приверженцы, то есть в чем разница между определенным картофелем. Donc de préférence, on prend des pommes de terre type agria, et là, c'est Maurice Meyer, notre ami, qui nous les fait toute l'année. Соответственно, мы выбираем определенный сорт картофеля, да, который мы закупаем у нашего коллеги, друга. Donc on les met sur un tas de gros sel. Также мы укладываем картофель на крупную соль, на противень. Et on va les enfourner И помещаем в духовку. dans un four pareil à 150. Также в духовку на 150-160, при 150-160 градусах где-то pendant 2 heures, environ 2 heures. Да, где-то на 2 часа. En fait, au lieu de cuire de la pomme de terre, la pulpe de pomme de terre dans de l'eau, on va la cuire à l'intérieur. Соответственно, вместо того, чтобы варить картофель в воде очищенной, мы его испечем. De sa carapace, ce qui va nous faire concentrer le goût Что нам позволит сконцентрировать, да, вкус et самого картофеля. enlever toute l'eau, toute l'humidité qu'il y a dedans. А также при таком приготовлении картофеля у нас есть возможность хорошо выпарить, да, всю влагу, которая содержится в овоще. Et le lit de sel est tout simplement pour éviter que, comme la pomme de terre est très concentrée en eau, génère de l'humidité. Et donc le sel va absorber toute l'humidité pour la faire dessécher plus rapidement. И, соответственно, солевая подушка, она даже не для приправы, а именно для абсорбирования, для того, что, поскольку картофель содержит достаточно большое количество воды, и чтобы избежать все-таки варки, да, даже уже внутри духовки, вот, она укладывается на такую большую солевую подушечку. Est-ce que c'est possible dans le feuille aluminium? Oui, oui, oui. Да, oui, oui. конечно. Emballé dans le papier aluminium, oui. Ouais. Oui, oui, pour le cuire, on pourrait le cuire aussi dans la braise, directement dans le barbecue, comme on fait pour dessécher et pour donner un goût un peu... в углях, как это обычно делается, да, и чтобы ее и подсушить. Ну, дальше там уже согласно вкусу, то есть это придается в разные оттенки. Et donc après, au bout de 2 heures de cuisson, Через 2 часа приготовления
On sort nos pommes de terre. Мы И- вынимаем наш картофель, On va les prendre, les couper. разрезаем. Et sortir la chair qui est à l'intérieur. И вынимаем мякоть, стараясь избегать попадания остатков кожуры, чтобы была Donc чистая récupérer мякоть. cette chair. Et donc dans cette chair, on va y additionner И в саму мякоть мы добавим сюда мы добавим du beurre, масло сливочное. Извините, важно. Сливочное. on avait la crème, du beurre, du sucre. Сахар. Сливочное масло, сахар. Voilà, donc là j'ai déjà pesé tous les ingrédients, le beurre, le sucre Я все взвесил заранее, ну, как понимаете. et les blancs d'œufs. И Vous- белок. On met tout ensemble. Все помещается вместе. Donc On demande combien de sucre. Но я так в зависимости от количества. Это пропорции уже. pour 200 grammes de pulpe de pommes de terre, on va mettre 150 grammes de sucre. Соответственно, для 200 грамм мякоти где-то 150 грамм сахара. Et donc tout ceci, alors là je vais pas le faire parce que ça ne marchera pas. Да, я не буду En fait, vous sortez les демонстрировать. pommes de terre du four, vous mettez le sucre et toutes les pommes de terre sont encore tièdes. Donc Соответственно, le beurre va да, fondre. Когда вы вытащили картошку, она еще теплая, да, и добавляя туда ингредиенты, например, масло, оно уже начнет топиться, конечно, растапливаться. Et on met tout dans un mixeur, dans un blender comme ça. Все в миксер или в Vous блендер. mettez tout dedans et vous le mixez. И, Et ça vous fait une соответственно, pâte. вы помещаете это все в миксер и перемешиваете до однородной массы, чтобы это было как, ну, как паштет, желе, да, то есть желеобразное, скажем так. Ça vous fait une pâte et cette pâte c'est l'équivalent d'un appareil à tuile. Соответственно, да, очень похоже на карамельное, знаете, вот такое нугу получается, то есть вот по консистенции. Donc cet appareil à tuile, on va l'utiliser pour faire des tuiles tout simplement. Donc qui sont sans farine. И, соответственно, дальше для дальнейшего приготовления вам понадобится Vous силиконовая voyez, ça a une consistance de... Pour ceux qui пластина. cuisinent bien, là, ça a la même consistance qu'une tuile à l'orange ou que tout autre type de pâtisserie Там pour faire des... любой джем, паста, да, то есть вот она приблизительно такой же консистенции, просто используется именно силиконовая для того, чтобы не использовать масло, не добавлять. Donc on étale ça sur... Дальше это распределяется на силиконовую подложку. Alors ça, c'est un outil professionnel qui... Это профессиональная, конечно, подложка, да, но сейчас это в доступе. ne colle pas, mais sinon une plaque anti-adhésive ou un papier cuisson. В принципе, можно еще использовать и бумагу для запекания вместо вот таких профессиональных силиконовых подложек. И также можно, если у вас хороший противень антипригарный, да, только главное, чтобы ничего не надо было добавлять сверху. Что именно? Слоя, ну вот Donc on étale ça. миллиметр-полтора, где-то так. Et on va en faire... Распределяется, и Donc ce qui est très important, масса распределяется, и что очень важно, c'est que il y ait la même épaisseur partout. чтобы была одинаковая толщина у линейчик, да, то есть... Et après, on va égaliser. Donc, Дальше это будет разделено.
en faisant des carrés. На такие квадратики. То есть снимаете лишнее и Qu'on va mettre à cuire au four которая будет помещена уже дальше в духовку. à 150 degrés. Также при 150 градусов. Donc Градусах. là, comme ça. Вот видите, распределяется на квадрат. Не очень толстая, только вот совсем там буквально миллиметр. Зависит. Donc on va mettre à cuire au four à 150 degrés pendant entre 6 à 8 minutes selon la capacité du four. Дальше это помещается при 150 градусах в духовку от 6 до 8 минут. Но опять же, да, надо знать свою духовку, да, то есть смотреть и возможности, качество самой духовки. Et quand ils sortiront du four, Когда все готово, и мы его вытаскиваем из духовки, donc ça va colorer, ça va être blond, ça va prendre une couleur, une belle couleur blonde. соответственно, на данный момент это такой белый, а это становится от кремового до такого чуть, ну, скорее, цвета миндаля, да. Et donc, bon là, Ну, поскольку, да, тут немножечко другая духовка, поэтому непосредственно продемонстрировать сам процесс, ну, конечного приготовления, да, очень сложно. Вот, но Et donc quand on les sort du four, bon, on peut faire la taille qu'on veut, on a pris un appareil comme ça. Donc on a juste... соответственно, берется трубочка, да, берется специальный аппарат, когда вытаскивается из духовки и достаточно быстро, то есть не дожидаясь охлаждения. Hein, tu mets de la truffe. Vas-y, vas-y. Et donc comme l'appareil, tant que c'est chaud, c'est mou, donc il faut aller très vite. On pose dessus Поскольку пока et это on les roule. тёплое, пока On les это roule autour тёплое, pour он avoir un достаточно- tube croustillant, une tuile, достаточно uniquement à пластичное, base de да, pommes de terre. но когда это охлаждается, оно становится фиксированным, поэтому достаточно быстро надо свернуть, может быть, не разделять слишком много, скажем так, порций. И после того, как это свернуто, оно превращается в такой хрустящий рулетик. Et donc, oh purée, partout. À l'intérieur, on va y mettre une meringue de yaourt. Соответственно, внутрь мы поместим такой бизе из йогурта, ну, по консистенции, да, воздушная. Pour ce faire, on va prendre les yaourts. Соответственно, для того, чтобы его сделать, например, йогурт натуральный. Donc, bio, organique. Натуральный. Donc, on va mettre les yaourts dans une bassine, dans un cul de poule. Enfin, Ну, соответственно, в мисочку помещаете. on va y ajouter Туда мы добавим de la crème épaisse, сливки, de la crème qu'on aura fouettée, préalablement fouettée. соответственно, сливки, взбитые сливки, которые, ну, предварительно, понятно, были взбиты. Quoi? Voilà. Натуральный йогурт, вот без добавок. Est-ce que le yaourt est gras, donc de quelle, ou c'est juste naturel, donc quelle proportion de... La proportion normale, on est à environ à 20% de matière grasse, 20 à 30% de matière grasse. От 20 до 30 максимум. Pas un yaourt enfin on peut le faire avec toutes sortes de yaourts, on peut Нет, évidemment в le faire принципе, avec... можно сделать сам с любым йогуртом, да, тоже, который вам нравится по консистенции, но вот то, что вот они используют, где-то... Quelle sorte de crème vous utilisez? de la crème à 30%. И, соответственно, сливки 30% простые. Donc on a aussi Также у нас on prend une poêle et on a notre reste de crème остатки, то есть qu'on fait légèrement chauffer. крем разделяем, да, часть добавляем непосредственно к йогурту, а часть чуть-чуть подогреваем. Auquel on va ajouter des feuilles de gélatine qu'on a fait tremper.
Соответственно, куда мы в сковородку уже в les разогретые ramollir. сливки мы добавляем, да, желатин уже предварительно подготовленный, размоченный. Et qu'on va rajouter dans la crème fouettée avec le yaourt. И которые мы потом впоследствии добавим тоже, опять же, к йогурту и другим сливкам. Donc pas trop le chauffer, juste faire fondre la feuille de gélatine pour éviter que ça fasse retomber la crème et Соответственно, le не yaourt. перегревайте, просто необходимо, чтобы желатин растворился полностью, да, и не создал комочки, да, когда вы будете распределять. Ou alors le faire avant pour que ça refroidisse. Или, соответственно, без использования желатина можно сделать просто соус, да, назовем это соусом, да, чуть-чуть заранее, чтобы оно успело остыть и набрать плотность. En attendant qu'on fasse le mélange. Et donc on mélange délicatement. Аккуратненько перемешиваем. Et on va quand même un peu sucrer tout ça, à peine. Чуть-чуть подсахарим. Et à ce moment-là, pour le sucrer, pour ce faire, on va prendre de l'eau, du sucre. И, соответственно, для того, чтобы придать, ну, более сладковатого вкуса, мы On va возьмем faire un воды sirop. И сахар, сделаем сироп À 120 degrés, где-то на 120 градусах. ou un sirop blanc Или qu'on va, белый сироп, да. qu'on va verser sur des blancs montés en neige pour en faire une meringue. Ну, соответственно, как делается безе, да, то есть вот чуть-чуть надо подогреть. Et que après, donc la meringue, quand la meringue est faite, on l'incorpore encore dedans pour avoir un côté meringué au yaourt et qu'on met après dans une poche. Соответственно, как только меренга готова, да, ее добавляют, да, но тоже, опять же, частями для того, чтобы, опять же, сформировать вот эту вот структуру, да, меренги, безе вот этого. Et donc, je me suis un peu avancé parce que Ну, sinon... опять же, да, я чуть-чуть сделал заранее, да, кое-что подготовил. Donc on a évidemment notre meringue qui a été faite, qu'on a incorporée И, соответственно, эту меренгу l'a уже mis помещают, этот крем, да, au frigo. On l'a fait reposer environ 3-4 heures. где-то на 3-4 часа помещают в карман распределительный и на 3-4 часа в холодильник для того, чтобы оно остыло. Она, меренга. Pour que tout prenne. Ramène peut-être les assiettes là. Ramène les assiettes. Pour que ce soit déjà pris, puisque la feuille de gélatine, il faut qu'elle prenne. Et la meringue, quand elle refroidit, elle va aussi faire que ce soit crémeux, meringué, mais pas liquide. Этот период нужен для того, чтобы и желатин схватился, и меренга набрала свою структуру, да, чтобы это было хорошо по составу такого плотного, хорошего крема. Et donc, on a ramené un Также мы привезли produit que nous, on fabrique nous-mêmes aussi, также продукт, который мы производим сами. que l'on peut trouver dans le commerce par contre, Но peut-être хотя pas это, identique, конечно, мы это можем найти в магазинах, он может быть не идентичный. qui est de la crème de pistache, Это фисташковый крем, паста фисташковая. qu'on trouve dans le commerce. C'est comme de la pâte à tartiner, comme ну, Nutella. Да, это как, собственно говоря, для, как это называется, ну, паста нутелла, да, то есть по консистенции, да. Ну, они это готовят сами, но наверняка можно это найти и C'est comme de la pâte à tartiner au pistache. Donc c'est fait avec chocolat blanc, Да, это, pistache torréfié, une seconde, pour que je n'oublie pas. Данная паста делается при помощи белого шоколада, да, раздробленный фисташек. Ouais. Pistache torréfié, chocolat blanc, et c'est mixé pour transformer en crème. И, соответственно, перемешано, да, немножко подогрето, перемешано для того, чтобы превратить в крем. Et donc on en met un tout petit peu sur l'assiette. Кладется небольшое количество на тарелку. On a notre crème, notre meringue yaourt. On va la mettre à l'intérieur Мы помещаем нашу меренку внутрь трубочек. de notre tube.
qu'on pose sur notre crème de pistache. которые мы уже раскладываем на предварительно находящийся на тарелке фисташковый крем. Un petit peu. Et qu'on va légèrement saupoudrer de cannelle. И чуть-чуть будет припудрено данное блюдо. Écrase-le à la main pour le... Чуть-чуть корицей. Voilà. Et donc on a le goût de la pomme de terre, У нас вкус картошки, on a la gourmandise de la meringue, du yaourt, у нас нотки, нюансы, ну, то есть вкусовые приправы, йогурт, меренги. avec le côté très pâtissier, très bon enfant de la pâte à Да, tartiner de pistache. с таким, с возвратом в детство, в кондитерскую, да, когда вы забегаете, с духом кондитерской, вот так вот. Voilà. Que... Что у нас получилось, собственно говоря? Хунда. Et on va vous servir également И à также déguster ces petits tubes à manger du bout des doigts. Alors nous, on le fait à la carte du restaurant, on en met 5 sur l'assiette. Bon, évidemment, соответственно, мы это готовим достаточно регулярно в нашем ресторане. Обычно, ну, может быть, чуть-чуть с другой презентацией, где-то порядка 5 штук на тарелке. На ваш строгий суд тоже отдаем для пробы. je l'ai rempli. Et donc, bon, on est un tout petit peu plus précis au restaurant parce que... Мы немножко, ну, чуть больше торопимся, конечно, когда мы в ресторане. Ну или здесь тоже время ограничено. Et les gens, on ne leur met pas de couvert, ils le mangent avec les doigts. И, соответственно, люди обычно не используют никаких приборов, а едят данное блюдо просто руками. Voilà. Вот. Вопросы? Deuxième quoi? Non, c'est bon. Combien de blanc vous avez ajouté dedans? Donc la proportion, comme d'hab. Faut que je regarde. Надо посмотреть. Alors en fait, on est parti sur 200 grammes de, То есть, ну, как база берется 200 грамм de pommes de terre, 150 grammes de картошки, sucre 150 грамм et сахара 80 grammes de blanc. и 80 грамм, где-то 80 грамм белка. Merci. Ну, это как пропорция получается, то есть дальше уже. Il y a des- Животные, да. C'est justement concernant le temps, peut-être il y a des serveurs qui vont aider. Non, c'est Maya qui s'inquiète. De quoi? De quoi? Du temps. J'ai fini? Ah, oui, je sais. Ah, mais ils sont... Peut-être les serveurs. Mais ouais, ils sont partis. Il y a plus... Il est où? Ну, собственно говоря, блюдо закончено, осталось только его десортировать, если так можно высказать, и отдать на дегустацию. Вопросы? Что, простите? Я просто не услышала вопрос, извините. Пасту из картошки
пасту из картошки, ее распределили на, ну, можно сказать, на противень, да, и сформировали такие квадратики, которые помещаются в духовку, они готовятся, и пока они теплые, да, на трубочку заворачиваются, и получаются вот такие вот трубочки. У него да. У него да. Да, конечно. Excusez-moi Thierry, la dame a posé la question, est-ce que on peut appeler ce plat comme un plat de gourmand, esthétique et spécial, ou soit c'est le plat quotidien? C'est plutôt un plat gourmand, gastronomique et Да, un peu original. это скорее все-таки не повседневное блюдо, можно, да, такое оригинальная, да, презентация и само по себе. Да, 150-160, где-то от 6 до 8 минут. Дальше уже просто смотрите, как у вас получается сворачивать. Trop de questions, lui, c'est un restaurateur. Non, я так понимаю, что donc, il demande de nouveau concernant la proportion, concernant le gélatine. Donc ça dépend combien vous mettez de gélatine dedans. Dans la crème, Ouais, dans la crème. pour 400 grammes de yaourt, on met 2 feuilles de gélatine. 2 feuilles de gélatine sur 400 grammes. Oui. Где-то на 400 грамм йогурта, где-то пару листиков желатина. Ну, да, ну вот, ну, в листочках продаются, да, тоже. Где-то так. Merci. Et t'en as là pour saupoudrer. Oui. Il est tout seul à servir. Mhm. Je veux dire quoi après? Après, je fais quoi? J'ai posé quelques fois la question si quelqu'un a des questions. D'accord. Bien, merci. Et on va Ok. à Hugo. Il y en a beaucoup celui-là. C'est un gourmand. Ouais. Hein?
Ну, чтобы консистенция была, ну, то есть, понимаете. Ну да, там не больше получается. Ну, то есть, опять же, пропорции вы смотрите уже на свой. То есть, важно то, чтобы получилась та масса, которая сможет, с одной стороны, очень ровно распределиться, то есть без катышков, да, с другой стороны, которая будет достаточно эластичной. То есть масло, оно скорее выпарится, да, то есть... Нет, а через блендер как раз вот там... Именно поэтому он как раз делал акцент на то, что картошка запекается и не счищается, а вынимается изнутри, чтобы не было остатков кожуры, чтобы не было как раз комочков. Тогда в блендере это добавится до однородной массы очень легко. Encore une après. Encore une. Et c'est bon. Ну, Voilà. это коронное блюдо. C'est tout rangé. Et ben voilà, je vous ai montré что? 3 recettes. Я продемонстрировала вам 3 рецепта, 3 блюда. Donc en mettant en valeur le légume, comme on en a parlé avec Maurice, comme on en a parlé par rapport au mode et à ce qui plaît aujourd'hui. Поскольку мы говорили и о сути, и о важности, да, овощей, поскольку мы говорили о натуральности, то есть эти блюда были согласованы, да, с данными вопросами и о тенденциях, об интересах, о желании. Eh ben, merci de m'avoir écouté. Спасибо, что меня выслушали. Merci. Я думаю, меня будет слышно. Сейчас работает, да. Спасибо, Тьерри, всем вам, что вы пришли. И имейте в виду, что в течение часа у нас начнется еще один дегустационный сет. Мишленовский повар из Италии, 1 звезда Мишлена, Тереза Галеоне. Очаровательная женщина. Также всех тех, кто не за рулем, приглашаем на экспозицию лучших производителей вина из Европы. Что касается Тьерри Шварца, он в течение 3 дней будет выступать в московских ресторанах. Сегодня он будет работать в Гюго на Большой Киманке 39. Завтра Ле ресторан на 2-й Звенигородской. И в последний день он будет творить свои шедевры на улице Неглинная, ресторан «Кадриль Самаром». Так что добро пожаловать. Если какая-то информация нужна о ресторанах, но я думаю, в интернете все легко можно найти. Спасибо.